Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проекту Зроби собі шоу. Торгівельна марка «Ятрень». Привіт, мене звуть Дарина. Я прийшла сюди, щоб спробувати свої сили. Я думаю, що опит цього кастингу мені не завадить. Я в майбутньому хочу стати телеведучою і думаю, що моя мрія здійсниться. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де доледити, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнило... гнилою колодою по світу валятись. Вопрос, Татьяна, а вы не боитесь своего ребенка отдавать во взрослый коллектив, по сути? Нет, мой ребенок знает, что такое публичность, то есть она лауреат конкурса, и она, значит, такое трудится, немного трудится. И... Ну, в принципе, что такое конкуренция, она тоже знает.

Ну, я знаходжу час, і для мене, наприклад, музична школа це не так, як треба. Мені подобається це. Мені не важко. Ну, я знаходжу час, відпочивати. Здравствуйте, Дашенька. Здравствуйте всім телезрителям. Я сьогодні хочу від от кастингу отримати опит. Здравствуйте, уважаемые члени жюри. Меня зовут Екатерина, фамілія моя стаднік. Я студентка філфака. Героградского педагогического университета и хочу попробовать свои силы в кастинге: Повиснуть на ремнях в разбитых Жигулях и умереть. Забросить календарь, раскрасить в киноварь и постареть. Под зиму засыпать, на жесткую кровать и застывать. Устать себя стебать, устать болтом, болтать и умереть. Забиться в дальний шкаф. Укутать в длинный, Иллюстрируйте, о чем вы рассказываете. Забиться в дальний шкаф, укутать в длинный шарф и не смотреть, как ходит за окном оранжевым котом за ночью день. Уходит на поле шарикский монах. Начинается. Поехали. Вышел на поле. Стоит, да. И он вот видит перед собой огромную панду. Стоит панда. И панда нападает на него. И вот оп, от панды, уходить надо от панды, панда пошла? Все, панда убежала. Все, мы стали опять, да? Мы стали. Теперь у вас э, полетели предметы. Какого садана на вас летят. Нет, это не похоже на стиль шаулинского монаха. Да? Ну, Как-то что он, он они там вижу. попластичнее. Он стоит на месте, он на месте он стоит. Да? И он уклоняется, он делает легкие, легкие паузы. А теперь он выпускает фаербол в звук, выпускает огненный шар противника в звук. Ну, достаточно милые люди. Достаточно милые люди, которые попросили э, показать что-то более эмоциональное, потому что им понравилось все, но во мне не хватило эмоций. Ну, я, конечно, объяснила им, что я немножечко перегорела в ожидании. Меня зовут Марина, я просто дуже хочу сюда прийти и, как называется шоу, зроби себе шоу. Мне захотелось сделать себе шоу. На телевидении я бы хотела быть телеведущей. А Мариночка, очень приятно. Ну, что вы угу. так решили? Ну, а вы так решили? Будет, 4, ну, потому что я ходила на студию в, Кир... ну, в Кировограде, тут на Кировоградском Вариант. Ну, господи. <связь> а почему вы так, ну, с презрением говорите? Что а потому такое? что передо мной были еще мои подружки, которые говорили, что они с Варианта, и сказали, что вам... А, надо... вы... а вы знаете, что когда они уходили, люди вот или, чтобы подробности кастинга они никому не разглашали, иначе они не пройдут. То есть только чтобы подставили своих подружек. То есть вы понимаете это, да? Угу. То есть вы готовы на предательство для того, чтобы поучаствовать? Нет, я не готова на предательство, я просто не знала. Что? Да. Угу. Я не знала, что... Но вы только что их предали. То есть вы начали свою деятельность определить с предательством Кто это с раз, что вы наплевали на, на своего кожу. Вы сколько времени занимались э, Ну, не особо долго, Месяца. То есть вы считаете, что это упущенное время и какое оно момент? Не, мое, не больше, я не считаю, время. что это упущенное время. Камера подвижна, MTV. посмотрим угу. да, МТВ. Вот это, я понимаю, расслабитесь. Угу. Вот э, как бы мандраж, все. Расслабись. Вот Поширите, Синушка. Походите поместим. Видите, камера движется. Это MTV. Более сильно, более, более молодежно. Все то же самое. Здравствуйте, меня зовут Марина. А вы знаете, что Андрей с четвертого подъезда расстался с Машей, которая ему изменила. И шо? И куда он делся? Куда, вот куда он ушел? Я извиняюсь, коллеги. Ну, хоть к Пете, там, к какой-то пожилой женщине, опять же. В чем сплетня? Вы знаете, если я вам скажу, что у меня происходит на третьем этаже, вы будете в шоке, я вам реально говорю Я предала своих подруг ради участия в конкурсе на Кировоградском телевидении, потому что. Я очень хотела туда попасть. Здравствуйте, меня зовут Анастасия, моя фамилия Гробовенко, я студентка Кироградского государственного педагогического университета, я будущий химик, я, я очень жизнерадостная, я занимаюсь еще трех лет танцами, вот. но, к сожалению, сегодня не получилось, я хотела подготовить номер, не получилось. Почему не получилось? Эм, проблемы с музыкой были. Какие проблемы? Возникли. Но я не смогла принести музыку. Если у вас есть желание, приходите в следующий раз. До свидания. Ну, может, вы послушаете Нет, стих? Нет, никто ничего слушать не будет. Ну, почему? Вы к нам неуважительно отнеслись, не подготовили. Ну, что это такое вообще? Почему? Я подготовила. Я подготовила стих, я подготовила монолог. Станцуйте. Могу станцевать, симпровизировать. Могу попросить, чтобы поставили, я станцую. Без музыки, Партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу торгівельна марка «Ятрай».